Так что будем начинать наше собрание сейчас. Слава Богу, я рад за каждого из вас, которые могли иметь время прийти сегодня на это собрание. На самом деле, Бог, Он здесь среди нас. Библия говорит об этом. И суть не в том, что сколько нас собрались. Суть в том, что там, где есть уже два, минимум. Библия говорит о том, что Бог посреди этих людей. Аминь. И мы должны в это верить. Потому что вера в Бога, она есть вера, потому что мы не видим, но мы верим, что Он есть среди нас. И мы будем просто сейчас будем молиться, мы будем просто приглашать Его, мы будем призывать Его имя, чтобы Бог благословил сегодняшнюю встречу нашу. Чтобы Бог, Он был с нами. Чтобы Он все вел, чтобы Он помог нам. Чтобы то слово, которое сегодня будет проповедовано, чтобы оно касалось сердца нашего. Потому что суть того, что мы приходим на собрание, мы слышим Слово Божие, это для того, чтобы это слово, попав в наших сердцах, оно могло менять нас. Чтобы мы менялись, когда мы слышим Слово Божие. И мы будем молиться об этом. Чтобы Слово Божие не было напрасным. Чтобы то, что мы услышим, оно не прошло просто так, вот, вошло в одно ухо и ушло. Но чтобы оно засело внутри нас. Чтобы оно засело и произвела нужную работу для нашего изменения. И просто давайте поднимем свои руки, просто будем молиться. Аллилуйя, Господь Бог. Аллилуйя, аллилуйя, Господь, спасибо Тебе. Драгоценный Бог, мы нуждаемся в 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 Тебе, мы жаждем Тебя. Драгоценный Бог, мы жаждем Тебя, мы приглашаем Тебя на это место. Мы возвеличиваем Тебя. Мы возвеличиваем Твое прекрасное имя. Мы возвеличиваем Твое благое имя. Иисус Христос, Ты наш Бог. Иисус Христос, Ты наш Спаситель. Иисус Христос, Ты наш Мессия. Иисус Христос, Ты наша жизнь. Иисус, мы благодарим Тебя, что Ты на кресте проливал свою драгоценную кровь. Ты страдал на кресте. Ты проливал кровь свою. Ты проливал свою драгоценную кровь ради прощения наших грехов. Ты проливал свою кровь ради того, чтобы мы не были во вражде с Отцом. Ты проливал свою кровь, чтобы, Боже, было примирение между Отцом и нами. Мы величаем Тебя на этом месте. Мы благодарим за силу этой крови. Именно мы благодарим за силу, Господь, этой крови. Потому что через эту кровь, какой бы ни был грех, Господь Бог, мы имеем прощение. Через эту кровь, какая, Боже, ни была бы ситуация, мы имеем выход. Через эту кровь, какая бы ни была, Боже, зависимость, мы имеем освобождение. Через эту кровь, какая, Боже, бы ни была бы болезнь, мы имеем исцеление. Через эту кровь, Боже, какая бы ни была пропасть, в которую мы упали, Боже, мы поднимемся, мы видим оттуда. Господь, мы говорим спасибо Тебе, что в этой крови есть сила, в Твоей крови есть жизнь, в Твоей крови есть победа, в Твоей крови, Господь Бог, есть жизнь с избытком, в Твоей крови есть перемены для нас, есть наша свобода, и мы призываем, Господь Иисус, Твою кровь. Мы призываем Твою кровь прямо сейчас над нами. О, Господь, наполняй нас. О, Господь, дай нам Слово Твое. То Слово Божье, в которое, Боже, мы все нуждаемся. То Слово Божье, в которое каждый из нас нуждается. Проговори в каждое сердце, Господи. Проговори к каждому из нас. О, благодарим Тебя. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, Господи.
Благодарим Тебя. Возвеличиваем имя Твое. Возвеличиваем Тебя. Возвеличиваем Тебя, Иисус. Возвеличиваем Тебя. Спасибо Тебе, Господь. Боже, я благословляю каждого из нас здесь. Я благословляю каждого, Боже. И мы благословляем друг друга. Мы благословляем друг друга, и мы говорим: Господь Иисус, господствуй здесь. Господствуй в наших сердцах. Господствуй в моем сердце. Господствуй в наших сердцах здесь. Возьми и плени все в послушании Твоему Духу. Спасибо Тебе, Господь. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 На самом деле, знаете, в моем сердце есть ожидание. Потому что когда мы приходим на то место, где есть Бог, Бог всегда имеет что сказать нам. Такое не бывает, что ты пришел на встречу с Богом, и ты ушел тем же самым человеком. Нет. У Бога есть слово для тебя. У Бога есть слово для меня сегодня. Аминь. Просто будь открыт, имей ожидание. Готов свое сердце, прославляй Его сейчас. Воздай Ему славу. Благодари Его. И будь готов. Бог будет говорить в твоей жизни сегодня, в твоей ситуации. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Величие царя, святость и красота, радуйся, земля, радуйся, земля. Он сокрушает зло. Мой Бог, Творец всего, трепещут силы тьмы от голоса Его. Велик наш Бог, пой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, как велик наш Бог, велик наш Бог, велик наш Бог, ты пой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, как велик наш Бог. Начало и конец, Он вечность и Отец. Им дышим и живем, им дышим и живем. Отец, Иисус и Дух. Он Бог и Он мой друг, в Нем сила и покой, Он верный агнец мой. Велик наш Бог, бой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик.
как велик наш Бог. Combien Dieu est grand, combien Dieu est grand, chante-le combien Dieu est grand, et tous verront combien Dieu est grand, combien Dieu est grand, chante-le combien Dieu est grand, et tous verront combien Dieu est grand, combien Dieu est grand, chante-le combien Dieu est grand, et tous verront combien Dieu est grand. Наш Бог, пой со мной, велик наш Бог, пусть видят все, велик, как велик наш Бог. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur, Ты великий, tu es велик, ты прекрасен, tu es merveilleux, ты чудесен. tu es excellent. Благодарим тебя, Господь, Nous te remercions Seigneur за твое присутствие, pour ta présence, за твое могущество. pour ta magnificence. Ты здесь. Tu es parmi nous. Благодарим тебя, Nous te remercions. благодарим тебя. Nous te remercions. Дух Святой, Esprit Saint, Дух Бога Живого, l'Esprit du Dieu vivant, будь с нами сегодня здесь. sois avec nous aujourd'hui dans cet endroit. Говори твое слово, Parle dans ta parole. высвобождай твое слово. Libère ta parole. Таким образом, чтобы мы, как церковь, мы были благословены. De cette façon qu'en tant qu'Église, nous soyons bénis. Чтобы мы получили назидание. Et que nous recevons la parole que tu as préparée pour nous. Благодарим тебя. Nous te remercions. Господь, мы благословляем, Господь, апостола Битему. Seigneur, nous bénissons l'apôtre Bitémon. Господь, спасибо, что он среди нас. Merci Seigneur parce qu'il est parmi nous aujourd'hui. Благословляем то слово, которое ты вложил в его сердце. Bénis la parole que tu as mis dans son cœur. Я верю, Господь. Je crois Seigneur. Я верю в это. Je crois en cela. Это то слово, которое, Боже, сегодня мы нуждаемся. C'est la parole que nous avons besoin aujourd'hui. Созидай, Господь, свою Qu'elle nous церковь. fasse du bien cette parole. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы благословляем это собрание. Nous bénissons ce culte. Благословляем каждое сердце. Nous bénissons chaque cœur. Я молюсь, я прошу, чтобы Духу Святому было полностью свободно на этом месте. Je prie et je demande que l'Esprit Saint puisse mouvoir en toute liberté. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу, дайте Богу Gloire à большую Dieu. славу. Acclamons pour le Аллилуйя. Seigneur. Alléluia. Прославление большое вам спасибо. Присаживайтесь, пусть Бог вас благословит. Также присаживайтесь, пусть Бог нас благословит. Que le Seigneur bénisse, asseyez-vous. Слава Богу. Gloire à Dieu. Спасибо каждому из вас, пусть Бог вас благословляет. Merci à chacun d'entre vous, que le Seigneur vous bénisse. Хорошо, что вы имеете это время быть здесь сегодня. C'est une bonne chose que vous avez eu ce temps pour être parmi nous И я aujourd'hui. верю, что мы будем благословены. Et je crois que nous serons bénis. Знаете, жажда, Vous savez, l'attente,
La jajda soif. La soif, imna ano dayo tibie na iti vreme kada ni to vremini c'est celle qui te permet de trouver le temps quand on n'a pas le temps. imina jajda Seulement la soif pasle tibie vuiti te permet de sortir zente stobi paiti kudata pour aller quelque part. daje kagda kazara sbu no ustalte Même si quand tu sens que tu es fatigué, patamsho tipani mayesh parce que tu comprends, ti asazna yosh tu reconnais je tam gde ya budu que là où je serai, bog de la miniash to taprigato le Seigneur a préparé quelque chose pour moi. yani kachu eta prapusti Et je ne veux pas le perdre. ya kachu paluchit Et je veux recevoir. prichon paluchit fsio Et je veux recevoir tout ce qu'il a prévu. amen Amen. amen Amen. peta muslava bog za každva iz vas Voilà pourquoi gloire à Dieu pour chacun d'entre buti vous. atkriti Soyez ouverts. ya verus to bog blaga savit Et nas je crois que le Seigneur va nous ya verus bénir. to bog blaga savit tibia Je crois que le Seigneur ya va verus te to bog bénir. blaga savit tibia Je crois que le Seigneur va te ya verus to bénir. bog blaga sit nashu tserkav Je crois que le Seigneur va bénir notre église. amen Amen. потому что я верю в учение библейском Parce que je crois à l'enseignement biblique. я верю в принципе библейские Je crois dans les principes bibliques. я верю что апостол он всегда приносит что-то основополагающее всегда Je sais que l'apôtre apporte toujours quelque chose qui est de base, qui est la base. который строит который просто укрепляет фундамент Ce qui permet de renfermer, de refermer le fondement. амен Amen. Amen. и среди нас сегодня Et parmi nous aussi aujourd'hui, это всегда для меня большая радость c'est toujours une grande joie pour moi видеть его у нас de le voir chez nous. это мой наставник C'est mon père spirituel. он ведет меня он курирует меня он наставляет меня C'est lui qui me conduit, c'est lui qui me coach, c'est lui qui m'entraîne. И на самом деле, я всегда говорю, это благословение, когда у тебя есть наставник. Je dis toujours, c'est une bénédiction quand tu as un père spirituel. Это избегает многие ошибки. Ça permet d'éviter beaucoup des erreurs. Это сохраняет здоровье духовное и Et ça физическое. permet de conserver la santé spirituelle. Амин. Amen. Поэтому я очень признателен Voilà pourquoi je suis très reconnaissant. моему наставнику, Mon père spirituel, апостолу Битему, l'apôtre Bitemo, за его помощь pour son aide, в наставлении. du fait qu'il me coach. Поэтому я очень рад этому. Voilà pourquoi je suis Я très content pour признателен. cela. Et je suis Я говорю reconnaissant. еще раз большое спасибо. Je dis encore un grand merci. Я рад учиться, Je suis très content d'apprendre и я еще буду учиться. et je vais encore apprendre. Хорошо всегда иметь над собой кто-то, всегда. C'est toujours une bonne chose d'avoir quelqu'un au-dessus de soi. И чтобы больше не занимать больше времени, Pour ne pas prendre encore plus de temps, я приглашаю вас, апостол Битемо, je vous invite, l'apôtre Bitemo. de venir s'il vous plaît, passer. Merci tout le monde, soyez bénis. Спасибо всем. Будь благословенны. C'est une joie d'être dans la maison de Dieu, n'est-ce Et pas? ta радость находится в Дом Божий, да? La Bible dit que là où 2, 3 sont réunis au nom du Seigneur, il est au milieu d'eux. Библия провозглашает, где двое или трое во имя Его, Он находится среди Et них. ce soir, on est plus que 2 et 3. И сегодня мы больше, чем двух и трех. Donc on a l'assurance de la présence de Dieu avec nous. Мы имеем уверенность, что присутствие Божье среди нас. L'année vient de commencer Год только начал, et nous la commençons avec Dieu. и мы начинаем его с Богом. Et je bénis le Seigneur pour le privilège d'être avec vous ce soir. И я благословляю Господа за привилегий, который имеет быть находиться с вами сегодня вечером. Je bénis l'ange de la maison, И я благословляю ангела этого дома. le révérend Наш Prisca пастор, Alcini преподобный et son отец, épouse Vika. и его жена Виктория. C'est des combattants de lutte. Это люди, которые сражают. Je dis c'est des combattants de lutte. Это люди, которые сражают. Vous savez, quand on est un pasteur, c'est un privilège, c'est un grand honneur. Знаешь, когда у вас есть пастор, это большая привилегия, это большая честь. Dimanche, je disais chez moi à l'église qu'il y a des pasteurs aujourd'hui qui font la dépression, qui démissionnent de leur poste. Я в воскресенье делился у меня в церкви, что есть те пастора, которые делают депрессия, которые уходят со своего поста. Parce que nous sommes appelés à diriger les gens qui ne sont jamais satisfaits de ce qu'on fait. Потому что Бог нас призвал научить или направить людей, которые никогда не довольны. On doit toujours être bien malgré que tu n'es pas bien. У нас все всегда должно быть хорошо, даже если все нехорошо идет. Tu ne peux pas pleurer, Ты не можешь плакать, tu ne peux pas te plaindre, ты не можешь кому-то жаловаться, tu ne peux pas être fatigué. ты не можешь быть устал. Tout le monde peut s'absenter de l'église sauf le pasteur. Все могут не прийти в церковь, но кроме пастора. La femme du pasteur ne peut pas s'absenter, ses enfants. Жена пастора и их дети должны всегда находиться в церкви, они не могут не быть. Sinon, on vous dira qu'il n'a plus le Saint-Esprit. А то скажешь, что у него больше нет Духа Святого. Donc, il doit être comme Dieu, omniprésent, omnipotent, omniscient. Они должны быть как Бог все время, на всякое место, всегда быть.
On oublie que le pasteur aussi c'est un humain. Мы забываем, что пастор тоже человек. Il a aussi des besoins. У него тоже есть нужды. Il a aussi besoin d'être consolé, d'être entouré, d'être soutenu, d'être encouragé. И его тоже нужно, чтобы его поддерживать, чтобы люди могли быть вокруг него, чтобы люди могли проявить к нему любовь тоже. C'est pourquoi la Bible dit ces gens qui prêchent ou qui servent ainsi méritent double honneur. Вот поэтому Иоанн говорит, что они нуждаются в большем почтении. On doit les honorer. Мы должны их почитать. Parce que pendant que tout le monde est à la maison, mais le pasteur doit se préparer, qu'est-ce qu'il va aller prêcher, qu'est-ce qu'il doit faire, il doit appeler tel, il doit encourager telle personne. Потому что когда все дома, пастор должен всегда думать, что он должен думать, чтобы найти слово, что вам проповедовать, кому звонить, с кем-то поговорить. Deux personnes se plaignent, mais le pasteur ne m'a jamais appelé. Другие иногда жалуются, что пастор мне никогда не звонил. C'est quel pasteur ça? Что за пастор такой? Amen. Аминь. Imagine si vous êtes 500, 600, que le pasteur doit commencer à appeler tout le monde. Imaginez quel genre de vie qu'il va avoir. Представляете, если вас 500-600 человек, если пастор будем всем звонить, какая жизнь будет у него? Maintenant, qui appelle le pasteur pour qu'il vienne à l'église? Теперь кто позвонит пастору, чтобы он пришел в церковь? Chacun doit venir à l'église parce qu'il sait qu'il a accepté Jésus comme Seigneur et Sauveur. Каждый должен прийти в церковь, потому что мы приняли Иисуса Христа как наш Спаситель. Chacun doit savoir pourquoi je viens à l'église. Каждый должен знать, почему я прихожу в церковь. Amen. Аминь. C'est un privilège de connaître Jésus. Это привилегия познать Иисуса. On n'attend pas qu'on t'appelle pour que tu viennes à l'église. Не жди, чтобы тебе позвонили, чтобы ты приехал в церковь или пришел в церковь. On n'attend pas qu'on t'encourage toujours pour venir à l'église. Не надо ждать, чтобы тебе побуждать, чтобы ты пришел в церковь. Jésus a dit, Иисус сказал, si quelqu'un veut me suivre, если кто будет следить за il мной, renonce à lui-même, он должен себе отказать il себе, prenne sa croix, чтобы он взял свой крест et на qu'il себя, me suive. и чтобы он пошел за мной. Renonce à toi-même, Ты себе оставляешь свои... tu prends ta croix Ты берешь твой крест, et tu le suis. и ты идешь за ним. Voilà ce que Jésus est en train de dire. Это то, что Иисус говорит. Mais l'évangile d'aujourd'hui, Сегодняшнее Евангелие, le pasteur doit appeler les fidèles à venir à l'église. пастор должен звонить все люди, которые приходят в церковь. Oh, mais ça fait 3 jours, ça fait 3 semaines qu'on ne t'a pas vu à l'église. Уже 3 дня, 3 недели мы тебя не видели в церковь. Et la personne va dire un mensonge. И человек обманут. Oh, je suis très malade. О, я очень заболел. On a eu trop de problèmes. У нас были On проблемы. a eu des visiteurs qui sont partis tard. J'ai pas pu me lever pour venir à l'église. У нас были гости, которые поздно ушли к себе. Я не мог вставать, чтобы прийти в церковь. Il y a le genou qui me faisait mal, mais maintenant ça va un peu mieux. У Peut-être меня que нога dimanche prochain, je vais болела. venir. Нога болела, теперь хорошо, может, в следующее воскресенье приду. Donc, on dit toutes sortes de mensonges Мы всякого ложь говорим, juste parce qu'on veut pas aller à l'église. чтобы не пойти в церковь. Personne ne veut renoncer à lui-même. Никто не хочет отказаться от себя, Personne самому ne veut себе. prendre la croix et suivre le Seigneur. Никто не хочет взять крест, чтобы идти за Богом. Et quand on a des pasteurs qui travaillent fort comme ça, И когда мы имеем такие пастора, которые так сильно трудятся, on doit les soutenir. мы должны их поддерживать. On doit les encourager. Мы должны им побуждать. On doit dire merci à Dieu. Мы должны сказать спасибо Богу. Il doit gérer tout le monde. Он должен работать со всеми. Sa femme doit être partout. Его жена должна быть везде. Surtout quand l'église est jeune comme ça. Особенно когда церковь еще молодая, как Il faut ваша. s'occuper des enfants, Он должен заниматься с детьми, l'équipe de louanges. группа прославления. Quand il va rentrer chez elle, И когда она пойдет домой, il doit faire à manger aussi pour son она должна mari. готовить для своего мужа. Il doit s'occuper de la maison. Она должна позаботиться дома. Il faut aller travailler. Завтра надо идти на Le pasteur работу. aussi va travailler. Пастор тоже Et пойдет на quand il revient, il est работу. fatigué. Когда они возвращаются, Il faut они lire la устали. Bible. Надо читать Que Слово Dieu lui Божье, parle. чтобы Бог Qu'est-ce qu'il va проговорил. venir prêcher? Еще я буду Il y a проповедовать. toute une pression. Есть очень много давления. D'où les pasteurs, en fait, ne devaient même pas avoir un travail séculaire, ils devraient se contenter de l'église. Вот поэтому мы думаем, что пастор не должен иметь работу в мир, но он должен быть концентрирован только в церковь. Mais les gens de mauvais cœur vont dire, mais pourquoi vos pasteurs là ne travaillent pas? И люди, которые имеют плохое сердце, почему ваши пасторы не Mais работают? si le pasteur va travailler, à quel moment il va lire la Bible, comprendre qu'est-ce que Dieu veut dire pour vous parler? Но если пастор пойдет и работает, когда у него будет время читать Слово Божье и понимать, что Бог хочет, что он вам передал. Il arrive au travail, son boss le crie dessus. Он приходит на работу, его начальник наезжает на него. Hé, toi, t'as pas fait ceci. Hey, Ты это не сделал. ok, chef, ok. О, ok. да, начальник, да, сделал. Il est déjà fatigué là. Он уже устал. Après, il doit aller lire la Bible. Потом он приходит читать Il Слово. vient, il met un beau costume. Потом он приходит, хорошо Le одевается. pasteur est beau. О, пастор такой красивый. Ah, il a bien prêché. Он сегодня хорошо проповедовал. Mais vous savez pas qu'est-ce qu'il a eu à vivre Вы знаете, что у него было на работе? avant de venir vous prêcher. Перед чем прийти, вам проповедовать Слово. C'est pourquoi dans Nombre 18, Вот потом, да, числа 18. après que Dieu ait fait le choix После des того, что Lévites dans Бог, Nombre 17, после того, что Бог выбрал в числе 17, il a demandé aux Lévites
de faire le sacerdoce, Он сказал левит, это те люди, которые будут служить. de ne faire aucun travail que de s'occuper du travail sacerdotal. И эти люди, священники, должны заниматься только работой в церковь. Il devait recevoir la dîme de tout le peuple d'Israël. Они должны получить десятин от всякого народа Израиля. Et avec ça, ça devait leur permettre de vivre. И с этого они могли бы жить. Parce qu'ils n'avaient pas droit à avoir l'héritage dans la terre promise. Потому что они не имели права иметь наследство на обетованную землю. Et d'où ceux qui travaillent à l'hôtel doivent être nourris par l'hôtel. Вот потому те, которые работают как священники, они должны быть покормлены были в церковь. Mais dans l'église aujourd'hui, qu'est-ce qu'on voit? А в церковь теперь что мы видим? Le pasteur dirige l'église. Пастор управляет церковь. Des fois, les chaussures sont trouées. Иногда обувь у него там дырка. Il conduit une vieille auto. У него старая машина водит. Ceux qui viennent pour qui ont pris reçoivent la bénédiction, viennent avec une belle voiture, de beaux vêtements, le pasteur est toujours comme ça. Люди, которые приходят, чтобы они помолиться, у них хорошая машина, хорошая одежду, пастор такой. On se compare, on est mieux béni que le pasteur. И мы так сравним, что мы больше благословены, чем пастор. On oublie celui qui prie pour nous. Мы забываем, что это Он молится за нас. Pour que Dieu nous protège des accidents. Чтобы Бог нас защитил от всякого Que Dieu nous аварии. protège des attaques. Чтобы Бог нас защитил от всякого атака. On a besoin de comprendre la valeur d'un homme de Dieu dans notre vie. Мы должны знать Божий человек в нашей жизни. J'ai toujours honoré le Père spirituel. Я всегда почитаю мой духовный наставник. Parce qu'après Dieu, c'est lui. Потому что после Бога это Он. Celui qui peut prier pour moi. Это Он может за меня молиться. Celui qui peut me corriger. Это Он может меня Celui исправить. qui peut m'instruire. Это Он может меня научить. On a besoin d'être connecté avec Dieu. Нам нужно иметь связь с Богом. Mais Dieu passe toujours par un homme qui met devant nous. Бог то и работает через человека, который Он ставит перед нами. Et notre obéissance, respect, honneur sont très importants. И наше послушание, наше почитание, это очень важно. Amen. Аминь. C'est juste pour dire merci beaucoup, mon révérend, de m'avoir invité chez vous. Это только чтобы сказать спасибо, мой преподобный отец, за то, что вы меня пригласили к вам. Comme je disais tout à l'heure, c'est ma première sortie depuis le début de l'année. Я говорю, что сегодня это первый раз с начала года, что я в какую-то церковь пошел. Et c'est un grand honneur d'être avec vous, Это большая честь для меня находиться с вами, avec maman Vika, с мамой Вика, une femme d'un grand cœur. женщина, которая имеет большое сердце. Souvent, on parle beaucoup de pasteur, mais on parle moins de la femme de pasteur. Часто говорим о пасторе, но меньше говорим о жене пастора. Mais ce que vous voyez dans le pasteur, c'est grâce à la femme. Но то, что вы видите в пасторе, это благодаря его жене. C'est elle qui fait que cet homme-là mange bien, qu'il dort bien, qu'il respire bien. Это она делает, чтобы этого человека хорошо кушал, хорошо спал, хорошо выглядел. Si vous voyez la tête tournée comme ça, c'est que le cou joue bien son travail. Если вы видите голова так крутится, это означает, что выполняет свои функции как положено. Et je dis merci à Vika, Я говорю спасибо Вика, une grande femme, une femme d'un grand cœur. женщина, которая имеет большое сердце. Plus j'apprends à la connaître, plus que je l'apprécie, que c'est une femme qui a un grand cœur. Больше, чем что я познаю, я узнаю, что у нее большое сердце. Sa douceur inspire beaucoup. Она много показывает всем. Et je bénis Dieu pour sa vie. И я благословляю Господь за его Une жизнь. femme très travaillante, Это женщина, которая много работает. qui a le même zèle que son mari. Она тоже любит Бога как своего мужа. Ça fait un bon équilibre. Это очень хорошая. Soyez bénis avec toute Будь благословен. la famille. Вся ваша семья. Et tous les leaders qui sont toujours présents quand je viens, je remonte. Есть и все братья, которые вокруг пастора. Une très belle équipe. Очень хорошая команда. Amen. Ma femme vous salue. Моя жена передает вам привет. On va baisser le terre dans la présence de Dieu. Père, nous te disons merci ce soir Отец, мы говорим тебе спасибо сегодня de nous donner le вечером, привилège чтобы ты нам дали de привилегию, pouvoir, Seigneur Dieu, nous assembler autour de ta parole. чтобы Господь мы могли собраться вокруг Твоего Слова. Ta parole est la vérité. Слово Твое – это истина. Ta parole est la lumière. Слово Твое – это свет. Ta parole est la fondation même de notre vie chrétienne. Слово Твое – это фундамент нашей христианской Nous nous жизни. humilions sous ta main puissante Мы преклоняемся перед Тобой, pour implorer ta grâce, Père, de nous enseigner, de nous parler. чтобы призвать Твоей благодати, говорить нам и научить нам. Surprends-nous encore, Seigneur, Сегодня, Господь, прийти et сегодня. fais-nous grandir au travers de ta parole. Делай, что через Твое Слово мы могли расти дальше. Toute chose passera, mais ta parole ne passera jamais. Все пройдет, но Слово Твое никогда не пройдет. Laisse cette parole vienne s'enraciner en nous. Что пусть это Слово придет и найдет место внутри
nas. et produisent des fruits dignes de repentance. Чтобы было в наш результат видно. Laisse que ta parole nous aide à mieux te connaître, Seigneur. Пусть оно помогает нам больше познавать Тебе. Car tu es la parole et tu es caché dans la parole. Потому что Ты есть Слово, и Ты сокрыто в Et nous te Слове. cherchons dans la parole. И мы ищем Тебя в Слове. Et ta parole nous fait toujours du bien. И Тебя Слово Твое всегда Fais благословляет du bien à нас. quelqu'un ce soir. Благослови кого-то En сегодня. révélant, Père, il y a eu des choses cachées. Господь, открой нам те вещи, которые сокрыты. Dans le nom puissant de Jésus. В могуществе имя Иисуса Nous te Христа. prions et te donnons toute la gloire et l'honneur. Мы молимся Тебя и отдаем Тебе вся слава. Pour le siècle, Во веки во веку. au nom de Jésus. Во имя Иисуса. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Alors ce soir, nous allons parler de la part du Seigneur. Мы сегодня будем говорить о Слове Божьем. Je vais parler ce soir ce que j'appelle le centre de la course chrétienne. Le centre de la course chrétienne. Центр христианского бега. Nous sommes au début de l'année. Мы в начале года. On a beaucoup de défis à relever. У нас много вызовов, которые мы должны поднимать. Et il y a beaucoup de choses à prendre à faire. И есть много вещей, которые мы должны научиться делать. On a beaucoup de choix à faire. У нас есть много выбор. On a des objectifs à atteindre. Мы имеем какие-то объективы, которые мы должны достигать. Mais on ne peut pas commencer l'année sans le Seigneur. И мы не можем начинать год без Бога. On va aller doucement Мы потихоньку будем идти, pour que chacun comprenne qu'est-ce que Dieu veut nous transmettre ce soir. чтобы каждый понял, что Бог хочет нам передавать сегодня вечером. On a 1 heure, donc j'ai 30 minutes, là 30 minutes. У нас час, у меня 30 минут, у него тоже 30 Bon, on минут. va gérer ça tranquillement avec la grâce de Dieu. Мы потихоньку с Богом благодати будем идти. Donc, je dis que la vie chrétienne nécessite beaucoup de choses pour que nous puissions réussir dans notre marche. В христианской жизни нужно много вещей сделать, чтобы мы могли иметь успех в наших хождениях. La vie chrétienne n'est pas une épicerie où on vient trouver tout ce dont on a besoin. Христианская жизнь – это не как магазин, где можно зайти и найти все то, что тебе нам нужно. Jésus est venu premièrement pour réconcilier l'homme avec Dieu. Иисус пришел, чтобы человек был восстановлен с Богом. Et beaucoup de gens ont tout ce dont ils ont besoin. И много людей имеют все то, что им нужно. Mais ils n'ont pas Christ dans leur vie. Но у них нет Христа в их жизни. Et celui qui n'a pas Christ, nous savons que la fin, c'est l'enfer. У кого нет Христа, он знает, что в конце он пойдет в ад. Donc c'est important de commencer l'année en faisant le choix d'accepter Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur personnel dans nos vies. Вот поэтому это очень важно начинать год, ты должен сделать выбор, принимать Иисуса Христа как свой Спаситель. 2018 est fini. 2018 Mais nous sommes закончен. au début de l'année 2019. Мы в начале года 2019. Si tu finis l'année sans Christ Если ты закончишь год без Бога, et que la Христа, mort physique que te surprenait, и если придет и смерть физическая, où passeras-tu l'éternité? где ты будешь в вечность? Alléluia. Аллилуйя. Souvent on se pose pas la question. Иногда мы себе не задаем эти вопросы. On ne vient pas à l'église pour avoir tout ce dont on a besoin réellement. Мы не приходим в церковь, чтобы иметь все то, что нам нужно. Mais Jésus est venu premièrement pour nous réconcilier avec Dieu. Иисус пришел, чтобы нас восстановить с Богом, Отец. Jésus a dit, à quoi sert-il à un homme de gagner le monde entier et perdre son âme? Иисус сказал, чего выгодно будет человек, если у тебя выиграв все мир, но ты потеряешь свою душу. On n'a pas besoin de courir derrière toutes ces choses, Нам не нужно бегать за эти все вещи. ni les positions. Не всякого положения в обществе. Amen. Аминь. Ces choses sont obligées au fait de nous suivre une fois que nous avons Jésus en nous. Эти вещи идут за нами, если мы имеем Иисуса с нами. Ces choses sont obligées de nous suivre une fois qu'on a Jésus en nous. И эти все вещи идут за нами, когда мы имеем Иисуса внутри нас. Parce que toutes ces choses que nous voyons dans ce monde appartiennent à ton Père Céleste. Потому что все вещи, которые ты видишь, мир принадлежит твой Отец. L'or et l'argent appartiennent à Dieu. Золото и деньги принадлежат Богом. Le souffle de vie que nous avons vient de Dieu. Дыхание жизни, которое мы имеем, приходит от Бога. Mais une fois qu'on est réconcilié avec Dieu, Но если мы восстановим с Богом, qu'on établit une relation avec Dieu, что мы поставим отношения с Богом, on apprend à mieux connaître Dieu, мы научимся Его хорошо познавать, en développant une relation sincère avec мы Dieu, должны иметь хорошие отношения с Ним. tout ce dont nous cherchons, Все то, что ты ищешь,
n'aura pas le choix de nous suivre. Ni будет иметь выбор только следить за нами. Jésus n'a manqué de rien pendant qu'il était sur la terre. Иисус, пока он был на земле, ни в чем не нуждался. Il pouvait nourrir 5000 personnes. Он мог накормить 5000 человек. Il pouvait calmer la tempête. Он мог остановить бурю. Il pouvait ressusciter Lazare qui était mort. Он мог воскрешать Лазаря, который Et умер. d'autres morts encore autour de И lui. другие люди, которые были мертвы. Il pouvait sortir l'argent dans la bouche d'un poisson pour payer l'impôt. Он мог взять деньги от рыбы, чтобы платить за налоги. Ainsi, toutes choses dont nous avons besoin, И это означает, все то, что в чем мы нуждаемся, nous avons selon Christ. мы имеем согласно Иисуса. Es-tu malade? Ты болеешь, Il est celui qui guérit. это Он, который Le исцеляет. médecin va te soigner, Врач может тебя исцелить, mais la guérison vient de lui. но исцеление приходит от Него. Es-tu triste dans ton cœur? Ты As-tu une грустно в твое сердце, Les gens vont venir t'entourer, люди придут вокруг тебя, ça va te faire du bien, это будет тебе хорошо, mais la réconsolation vient du Saint-Esprit. но это Дух Святой, который приносит тебе утешение. Quelqu'un avec moi ce soir. Что-то со мной сегодня вечером. Sur toutes ces choses, Эти все вещи, ce sont les païens qui le cherchent. это те люди, которые находятся в мире, которые ищут эти Nous вещи. devons d'abord nous réconcilier avec Dieu. Мы должны сначала восстановить наши отношения с Une fois que Богом. nous mettons le royaume de Dieu en priorité, Когда мы ставим приоритет Царства Божия, ces choses-là nous accompagnent. эти вещи будут следить Quand nous за sommes нами. équilibrés, Когда у нас есть Avec Dieu. уровень с quand Богом, nous sommes équilibrés avec Dieu, когда у нас есть уровень с Богом, je parle d'être équilibré avec Dieu. я говорю о том, что мы должны иметь хороший уровень с L'équilibre te Богом. permet d'avoir une réelle satisfaction. Оно позволяет тебе иметь удовольствие. Ça te permet d'être posé en toi. Оно позволяет тебе находиться сам в Si себе. nous sommes fidèles à ce Dieu, Если мы верим этого Бога, ce que Dieu veut, то, что Бог хочет, c'est que bien nous puissions gagner des âmes чтобы мы могли идти, чтобы проповедовать Слово Божие, en tant que des témoins. как быть свидетелем. Lorsque nous avons Dieu en nous, Если мы имеем Бог с нами, notre première mission, наша первая c'est миссия d'aller gagner les âmes. – это идти проповедовать Слово Божие. Alléluia. Аллилуйя. C'est d'aller gagner les âmes. Это идти проповедовать Слово Божие. On ne peut pas commencer l'année en venant, tu as fini l'année en venant seul à l'église et tu commences l'année encore en venant seul à l'église. C'est le temps où tu as dit, Seigneur, cette année, je vais m'investir dans le royaume de Dieu. И мы не можем делать, что ты закончишь в прошлом году одному, приходи в церковь, и начало года ты можешь сказать, что я приду тоже одному. Нет. Ты скажешь, Господь, в этом году я кого-то привести в церковь. Amen. Amen. Et si quand nous allons travailler en tant que gagnants d'âmes, И когда мы работаем, чтобы проповедовать Слово Божие, nous serons aussi des intercesseurs. мы будем люди, которые будут ходатайствовать. Un intercesseur, c'est celui qui commence à prier pour les besoins de l'église. Человек, который ходатайствует, это человек, который начинает молиться о нужде церковь. L'église a beaucoup de combats. Церковь имеет много сражений. Le diable est derrière l'église. Дьявол всегда гоняется за церковь. Il veut descendre les hommes de Dieu. Он хочет, чтобы Божий человек упали. Il veut descendre les enfants de Dieu. Он хочет, чтобы дети Божьи упали. Il crée beaucoup de problèmes dans l'église. Он создает много проблем в Des церкви. problèmes de division, Проблем, которые des problèmes de commérage, Проблемы, которые разделяют людей. où les gens ne s'entendent pas réellement. Люди не разговаривают друг с другом. Les gens vivent dans l'hypocrisie. Люди живут, но не показывают свое реальное лицо. Les gens font semblant de démontrer l'amour. Люди делают по коже, чтобы показывать любовь. Mais dans leur cœur, Но внутри сердца il n'y a pas le réel amour. нет настоящей любовь. Ainsi, ce que Dieu veut de nous, То, что Бог хочет для нас, c'est que nous puissions gagner les âmes чтобы мы могли пойти и проповедовать Слово qui Божие, seront témoins de ce que Dieu va faire au milieu de и nous. чтобы мы были свидетелями того, что Бог делает среди нас. Que nous nous levons comme des intercesseurs. Чтобы мы стали как Nous allons ходатайцы. prier pour les besoins des uns des autres. Мы будем молиться за нужды друг друга. Quand j'apprends que mon frère a un problème, Когда я узнал, что у моего брата je есть commence à проблема, prier pour mon я frère. начинаю молиться за моего Quand брата. j'apprends que ma soeur a un souci, Когда я узнал, что моя сестра у je нее commence à проблема, prier pour ce souci. я начинаю молиться за эту проблему. Je ne veux pas être un adversaire de mon frère ou ma soeur, Я не буду противником моего брата или моя mais je сестра. veux prier en faveur d'eux. Я буду молиться для них. C'est ce qu'on appelle être un intercesseur. Это означает, что будет ходатайство. L'église Церковь a besoin de gens qui vont intercéder pour. нуждается в людей, которые будут молиться за эти нужды. On va prier pour la croissance numérique de Мы l'église. будем молиться, чтобы было умножение в церковь. On va prier pour la croissance spirituelle de Мы l'église. будем молиться, чтобы церковь рос духовно. On va prier pour la croissance financière de Мы l'église. будем молиться, чтобы было умножение финансов в церковь. Pour qu'on achète notre propre bâtisse. Чтобы мы могли купить свое Pour здание. qu'on ait un endroit très propice. Чтобы у нас было хорошее место собираться. On va prier Мы будем молиться. pour le salut des âmes. Мы будем молиться, что люди On будут va спасены. prier Мы будем Pour les молиться serviteurs de Dieu. для служителей Божьих. Pour que la maison de Dieu ne manque de rien. Чтобы Дом Божий ни в чем не Que нуждался. Dieu inspire davantage des paroles à l'homme de Dieu. Чтобы Бог больше проговорит через Pour пастора. quand il vient prêcher, Что когда Он придет принесет il nous слово. transmette la pensée de Dieu. Чтобы Он передавал нам мысль от So, on Бога. a besoin de gens qui vont se mettre à part
afin d'intercéder pour l'église. Mwenam nujab se ludzie, który bude kandidata za cerka. Le pasteur seul ne peut pas faire tout ce travail. Sam pas ni może te tafsira Ça bota prend dira. les gens qui vont être engagés dans l'œuvre Нужно de Dieu. ludzie, który bude dila Boże. Et quand on va se lever dans ce domaine, dans ce moment-là, I kada my stanie w takim obrazem, les besoins financiers de l'église, finanse нужны Materiel, materialny, l'évangélisation, ewangelizacja. en ce moment-là, toutes les choses dont nous avons besoin vont nous accompagner. W to время все то, чому нуждаемся, буде нас сопровождать. Parce que c'est dit dans Matthieu 6,33, Матвей 6 глава 33 написано. cherche premièrement Ищи сначала le royaume de Dieu Царство Божие et sa justice. и его праведность. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus tout. И эти все вещи вам будет дано сверх всего. Dit chercher premièrement. Ищите сначала. Donc quand nous faisons de Dieu notre priorité, Когда мы делаем, что Бог наша quand le приоритет, royaume de Dieu devient notre priorité, когда Царство Божие находится, становится наш приоритет, avec tout ce que je viens d'énumérer, и за то, что мы я только что перечислили, et lorsque nous faisons la justice de Dieu, и когда мы делаем правду Божию, la justice de Dieu, ça dit que c'est pouvoir se mettre dans le droit de ce que Dieu t'a permis d'avoir. правда Божия это означает находиться в праве, то, что Бог позволил тебе иметь. Être dans le droit légal de ce que Dieu a déjà préparé pour toi. Находиться в легальной праве для того, что Бог приготовил для тебя. Donc quand Dieu est ta priorité Когда Бог является твой приоритет, et tu cherches d'abord son royaume et sa justice, ты ищешь сначала его царство и его праведность, le reste des choses te seront données par-dessus все tout. остальные вещи Бог даст тебе сверх всего. Des fois on trouve que c'est compliqué, c'est difficile. Иногда мы видим, что это, мы думаем, что это трудно. Jésus est notre modèle. Иисус это наш модель. Il cherchait premièrement le royaume de Dieu. Он искал сначала царство Божие. Il témoignait le royaume de Dieu. Он свидетельствовал о царстве Божие. Il a passé sa vie à évangéliser. Он прошел всю его жизнь евангелизировать. Parlant du royaume de Dieu partout où il passait. Говорит о царстве Божьем на всяком месте. Les gens écoutaient. Люди слышали. Et les gens le suivaient. И люди ходили за Les него. gens se repentaient de leurs péchés. Люди давали свои грехи. Et les gens le suivaient. И люди шли за него. Et toutes ces choses lui étaient données Это все par-dessus вещи tout. были ему дано сверх. Chacun de nous, bien-aimés, doit avoir un champ de mission dans sa vie chrétienne. Каждый из нас должен иметь свою христианскую миссию. On n'a pas forcément besoin de devenir des pasteurs. Мы не все должны быть пасторами. Pas besoin d'être pasteur Не обязательно быть пастором. ou d'être un évangéliste connu dans le monde. Или быть такой самый известный евангелист в мир. Amen. Tout ce dont nous avons besoin, bien aimés, c'est d'obéir à l'ordre de Jésus. Все то, что нам нужно, это делать волю Божию. En allant gagner les âmes pour les amener dans le royaume de Dieu. Когда мы идем, чтобы проповедовать Слово Божие, чтобы люди приходили к Царству Божию. Et lorsque nous amenons une âme dans le Seigneur, И когда мы делаем, что один человек vous покается, savez qu'est-ce qui se passe? знаешь, что происходит? Nous faisons réjouir le ciel. Мы делаем, что радость на небеса. Il n'y a rien qui peut faire. La Bible déclare quand une âme vient au Seigneur, le ciel se réjouit. Библия провозглашает, что когда один человек кается, есть радость на небесах. Donc, si tu veux faire réjouir le ciel, Если ты хочешь, чтобы была радость на небесах, si tu veux faire réjouir le ciel tous les jours, если ты хочешь, чтобы каждый день была радость на amène une небесах, âme à chaque réunion. ты должен каждое служение привести один человек, который покается. Tu feras réjouir le ciel. Ты сделай таким образом, что будет радость на Quand on parle de небесах. ciel, on parle de Dieu. Когда мы говорим о небесах, мы говорим о Боге. Dieu va se réjouir de voir que tu amènes une âme au Seigneur. Бог будет радоваться, потому что ты приведешь человека, который покается. Ainsi, tu verras, bien aimé, И таким образом ты qu'est-ce que увидишь, Dieu ne peut pas faire pour toi. что Бог все может для тебя. Alléluia. Аллилуйя. Tu verras comment est-ce que le ciel va se réjouir. Ты увидишь, как небеса, радость будет там. On nous parle du fils prodigue. Нам говорит о блудный сын. Quand il est revenu vers son père, Когда он возвращается к своему папе, son père n'a pas dit non, va-t'en. его папа не сказал: не, иди отсюда. Toi, c'est un bandit. Не, ты бандит. Tu as gaspillé mes biens. Ты испортил все мои вещи. La Bible déclare que le père a couru vers le fils. Библия провозглашает, что отец пошел его Il a pris навстречу. par-dessus Он его взял. et il a fait une fête. И он сделал большой праздник. Ainsi, quand nous amenons une âme au Seigneur, Вот потому, когда человек кается через нас, le ciel se réjouit. небеса радуются. On a les gens autour de nous qui ont besoin d'entendre l'évangile. Есть люди, которые вокруг нас, которые должны услышать Евангелие. Les gens qui veulent connaître Jésus. Люди, которые хотят познать Иисуса Христа.
Alléluia. Haleluya. Une chose tu peux savoir, bien aimé. Одну вещь ты должен знать. Si Dieu pourvoit à tous nos besoins, Если Бог позаботится о всей нашей нужде, si notre âme n'est pas sauvée sur la terre, если наша душа не спасена на землю, notre vie sur la terre serait vaine. наша жизнь на земле будет без ценности. Amen. Амен. Dieu peut vous donner tout ce que vous avez besoin. Бог может давать вам все то, что вам нужно. Dieu peut répondre à tous vos besoins. Бог может отвечать на все ваши нужды. Mais si ton âme n'est pas sauvée, Но если твоя душа не ta спасена, vie serait vaine. твоя жизнь будет бесценна. Tu es venu vivre pour rien. Ты живешь для ничего. C'est comme un enfant mort-né. Это как ребенок, который умер уже. Il est né mais mort. Он родился, но So, он умер. vivre dans ce monde Жить в этом sans мире avoir accepté Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur personnel, без того, что ты познал Иисуса Христа как своего Спасителя, c'est une vie qui est vaine. это жизнь, которая не имеет цены. Imagine les gens autour de toi qui vont mourir sans connaître le Seigneur. Представь себе, вокруг тебя люди, которые умрут, они не познали Иисуса Христа. As-tu pensé à leurs âmes? Ты подумал о их душе. Maintenant, quand tu te poses la question, И когда ты себе задаешь вопрос, depuis que tu es dans le Seigneur, с момента, который ты покаялся, ça fait combien d'années? уже сколько лет? Ça fait combien de mois que tu viens à l'église? Уже сколько месяцев ты приходишь в церковь? Combien des âmes as-tu invité à l'église? Сколько людей ты уже пригласил в церковь? Combien des âmes as-tu sauvé? Сколько людей, которые ты привез уже к покаянию? On est au début de l'année. Мы в начале года. On peut saturer cette salle les mardis, les vendredis, les dimanches facilement. Мы можем иметь много людей здесь во вторник, пятницу и воскресенье. Очень просто. Si réellement nous sommes réconciliés avec Dieu, Если мы действительно восстановлены с Богом, notre mission prochaine, c'est d'aller gagner les âmes pour son royaume. наша следующая миссия – это идти, чтобы проповедовать Слово Божье, чтобы люди пришли в Царство Божие. Ça ne serait pas seulement la tâche du pasteur d'appeler ceux qui ne viennent pas. Это не только пастор будет звонить люди, которые не приходят. Ça serait la tâche de chacun de nous d'appeler nos frères et sœurs. Это задача для каждого из нас, братья и сестры, чтобы звонить эти братья и сестры. Mon frère, je ne t'ai pas vu au culte. Qu'est-ce qui te passe? Est-ce Мой que ça va? брат, я не видел тебя на служении, что происходит, у тебя все нормально. Est-ce que je peux venir te voir? Могу прийти я к тебе в гости. Est-ce que tu as un problème? У тебя есть проблем? As-tu un sujet de prière? Тебе есть нужда, чтобы помолиться? Ok, on va prier ensemble au téléphone. Давай будем молиться вместе по Tu commences à телефону. prier avec la personne. Ты начинаешь молиться с человеком. Il n'y a pas de super prieur. Нет люди, которые называются супер молитвенник. Personne ne sait prier mieux. Personne. Никто не может молиться больше кого-то больше. Beaucoup de gens Лучше. disent que moi je ne sais pas prier. Чтобы сказать, что я не умею молиться. Mais moi aussi je ne sais pas prier. Я тоже не знаю молиться. Ce que j'ai appris à prier, c'est parler à Dieu. То, что я научился молиться, это говорить с Богом. Quand je vais à la banque, je veux parler de l'argent à la banque. И когда я иду в банк, я говорю о деньгах в Quand банк. je vais au médecin, je veux parler de la И santé. когда я иду к врачу, я говорю о здоровье. Je ne veux pas parler de la santé à la banque. Я не пойду в банк и начну говорить о здоровье. Ce n'est pas leur domaine. Это не их не область. Ainsi, parler à Dieu, Вот поэтому говорить с c'est Богом, dire ce que je sens, ce que je veux. это говорить то, что я чувствую, и то, что я хочу. Prier, c'est facile. Молиться, это очень просто. Seigneur Dieu, Господь Бог, je te bénis pour mon frère Charlemagne. я благословляю тебя за моего брата Parce que c'est Шарлеманя, ton fils. потому что это твой сын. Maintenant, il est faible. Теперь он слабый, Il est fatigué. он устал, Il est tourmenté. у него есть много Peut-être à проблем. cause de son foyer, Ты знаешь его ou peut-être son семья, travail, его работа, ou peut-être des soucis de la vie. может быть в жизни какие-то у Père, него je te проблемы. prie. Господь, я молюсь Donne-lui тебя, la force, дай ему силу, qu'il puisse se relever, что он мог быть afin qu'il восстановлен, puisse faire ton œuvre. что он мог делать свои Au nom дела de Jésus. во имя Иисуса. Bénis le Seigneur. Благослови его Rencontre Господь. ses besoins. Восполни его Je te нужды. bénis Я parce que благословляю ton тебя. Esprit Saint Потому что Дух Святой vient твой sur lui приходит на pour него, le soutenir. чтобы поддержать Au его. nom de Jésus, Во имя je Иисуса. te prie Seigneur, Я молю тебя, Господь, relève-le подними его. là où il est fatigué, Где он устал, là où il est tombé. где он упал. Donne-lui la force Дай ему силу, de se relever чтобы он encore. восстановился. Donne-lui encore Дай ей еще. cette flamme dans son cœur Это еще de жажда pouvoir тебя, t'aimer, чтобы тебя de te любить, suivre de et te ходить тебя, servir чтобы au служить nom de тебе. Jésus. Во имя Иисуса. Amen. Аминь. J'ai fini de prier. Вот, закончим молиться. Il y a un Dieu dans le ciel Есть один Бог на qui небесах, enregistre, который все qui регистрирует, prend compte de ce que je viens de и dire. который услышит то, что было Et сказано. ce que je viens de dire, c'est comme si j'ai envoyé une chaleur vers le ciel, То, что я сказал, как бы я отправил на небеса une какой-то vapeur qui monte какой-то пар, et qui который va поднялся, descendre sous forme d'une pluie sur lui. который вернется как дождь на моего брата. Et lui, là où il était fatigué, И где он был, он уставший, du coup, je me sens mieux. он говорит, я чувствую себя хорошо, Plus de force. у меня больше сила, Moi, je peux bouger. я
yamaguti Je peux faire divigasa ceci. yamaguti dira La prière du juste a une grande efficacité. eta malitva pravnik imet ochen basha sila J'ai prié, ya pa Dieu malisa m'a exaucé. boga La Bible déclare que si deux personnes s'accordent Bible gawesha yesi dva avec sa glace et demandent quelque chose, yesi anyu shota prosi s'ils ne doutent pas dans leur cœur, yesi unik Ils nyet le verront s'accomplir. anyu uvidje teta ka et shusiblet cela va se réaliser. eta ashusibletsa Et si par la prière d'un commun accord, yesi ovas yes sa malitwa sa glace Dieu nous exauce. bog nas atwichet On n'attend pas seulement que le pasteur vienne appeler les gens, prier pour eux. munito kajdem shoka da pastor priti shobi prigasi ludia malisa zanik C'est ça la famille chrétienne. eta kristianske On asimia prie les uns pour les autres. molim sa drug za druga Dans 1 Corinthiens 15, le verset 1 à 2. 1 Коринтия 15 первый стих 1 Corinthiens 15, verset 1 à 2, tu peux lire dans votre langue. по-русски. En- 1 en- Коринтия en russe. 15 глава. Je vais apprendre russe, je n'ai pas le choix. Faut que Я j'apprenne le должен russe. научиться Comme русский ça, язык. je viens ici moi-même, je prêche en russe. Я должен прийти сюда, сам проповедовать по-русски. Mais j'ai beaucoup de langues à apprendre. У меня много языка, которые я должен Quand je vais en знать. Haïti, je dois apprendre le créole. Когда я еду в Гаити, я должен научиться говорить их язык. Quand je vais au Pakistan, je dois apprendre le ourdou et le punjab. Когда я иду в Пакистан, должен говорить уруду и пондяк. Et quand je vais en Afrique, dans différents pays, je dois apprendre leur langue. И когда я иду в Африку, в другие страны, я должен говорить их язык. Mais petit à petit, le Saint-Esprit développe pour que je parle. Чтобы Дух Святой работал, чтобы я начал говорить. Salam alaikum. Слава Богу. 1 Corinthiens 15, verset 1 à 2. 1 Коринтия 15 глава с 1 стиха по 2. Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы и приняли, в котором и утвердились, которым и спасаетесь, если преподанное удерживаете так, как я благовествовал вам, если только нечетно уверовали. Amen. Amen. Ici bien, mais l'apôtre Paul nous a annoncé une bonne nouvelle. И здесь апостол Павел нам дает хорошее известие. Je vous rappelle, frères, Я вас напоминаю, братья, l'évangile que je vous ai annoncé, Евангелие, которое вас que благовествовал, vous avez reçu, которое вы приняли, dans lequel vous avez persévéré в котором вы и утвердились, et par lequel vous êtes sauvés, который и спасаетесь. si vous le retenez tel que je vous l'ai annoncé, Если преподанное удерживаете так, я благословил вам, autrement vous aurez cru en vain. тогда вы тешно La bonne nouvelle de Christ, bien-aimé, И хорошая новость, братья и que сестры, Paul a annoncé doit être reçue tout d'abord. который апостол Павел здесь дает, вы должны On doit принимать. recevoir la bonne nouvelle qu'on nous a annoncée. Мы должны получить новое известие, которое нам Beaucoup de дали. chrétiens n'ont pas de position aujourd'hui. Много верующих сегодня не имеют определенную позицию. Parce qu'on écoute l'évangile et on oublie facilement. Потому что мы слышим Евангелие, и мы быстренько забываем. On est à l'église, Мы в церковь, on dit Amen, Amen. мы говорим Амин, Амин. Amen signifie ainsi soit-il. Амин это значит так Mais будет. quand on sort, Но когда мы выходим ce n'est отсюда, plus ainsi и soit-il. уже не так будет. On revient en nous-mêmes, Мы возвращаем в нас, on oublie tout ce qu'on a dit Amen. мы забываем то, что мы сказали Амин. On oublie tout ce qu'on a reçu. Мы забываем все то, что мы Mais получили. l'apôtre Paul nous annonce la bonne nouvelle. Апостол Павел нам Il говорит, doit être reçu en premier. который должен быть принят Ensuite, il faut сначала. persévérer dans cette bonne И nouvelle еще надо быть удерживать sans это, dévier son chemin. перед чем не уходить с дороги. C'est par cette bonne nouvelle, bien-aimé, qu'on est sauvé. Это через это добрый весть, который мы спасены. C'est la bonne nouvelle de Jésus-Christ qui nous a sauvés. Это добрый весть Иисуса Христа, который нас спас. C'est la bonne nouvelle qui nous a réconciliés avec Dieu le Père. Это добрый весть, который нас восстановил отношения с C'est la bonne Богом nouvelle qui Отцем. nous amène le Saint-Esprit pour persévérer. Это добрый весть, который нам приносит и Духа Святого. Amen. Аминь. Et c'est cette bonne nouvelle, bien-aimé, qui nous a sauvés, c'est avec laquelle que nous retenons ce qui nous a été annoncé. Это через это добрый весть, который мы спасены, который мы можем удержать то, что нам было сказано. Si cette bonne nouvelle n'existait pas, on aurait cru en vain. Если не было бы эти добрые известия, мы бы честно бы верили. Après qu'on ait reçu la bonne nouvelle, После того, что мы получили это доброе l'apôtre Paul известие, dit que c'est au travers de la bonne nouvelle que vous avez reçue qui vous a permis de persévérer. и он говорит, что это через это доброе известие, которое вы получили, que вы Nous могли devons быть утверждены. décider de persévérer dans l'enseignement de Мы Jésus-Christ. должны продолжаться в учении Христа, удержаться. Beaucoup de gens ne persévèrent plus dans l'enseignement. Много людей не удерживаются в учении. Qu'est-ce que Jésus a dit? Что Иисус сказал? Il y a des chrétiens qui sont tellement trop vieux. Есть те верующие, которые настолько устарели, C'est-à-dire que ça fait longtemps qu'ils sont dans le Seigneur. уже давно они в Господе, Même quand on dit tournant notre Bible dans tel
Chapitre tel verset, oh je connais. Il joue même pas la Bible, il dit ouais je connais, il récite dans le cœur. Kada gaverisho dava paver открываем такое место Писания, говорит, я знаю. Они даже не открывают Библию, они говорят, что я знаю наизусть. On n'a plus rien à apprendre. Нам не учиться ничего не надо Oh больше. je connais ça. Я это знаю. Oh la chanson là je la connais. Эта песня я знаю. Combien Dieu est grand. Как Господь Tous велик. verront combien. Oh je connais. Все увидят, как Он. Я знаю. Mais c'est quand tu commences à chanter en esprit. Это когда ты начинаешь петь в духе, La même chanson que tu connais à 15 ans. то же самое песня, которую ты уже Quand tu 15 rentres лет dans la знаешь. présence de Dieu, Когда ты входишь в tu Божье commences à присутствие, chanter en ты esprit. начинаешь в Tu духе петь. sens la présence de Dieu qui Ты descend. чувствуешь присутствие Божье Tu vois приходит. la gloire de Dieu dans ta vie. Ты видишь слава Tu vois Божьей les в choses жизни. changer autour de Ты toi. видишь вещи меня вокруг À un moment тебя. donné, tu sens l'Esprit de Dieu commence à te parler. В один прекрасный момент ты видишь, что Дух Божий начинает говорить тебе. Ce chant que tu as pris à 15 ans И эта песня, которую ты знаешь уже 15 лет назад, peut être central de ton témoignage ce soir. может быть центральной для твоего свидетельства вечером. Comment tu appréhendes la parole Как ты получаешь слово, détermine aussi comment tu peux y réagir. это как оно тоже определяет, как ты можешь реагировать. Bartimée a dit à Jésus, Бартимей сказал Иисус, Maître, guéris-moi, couvre-moi la vue. спаси, дай мне увидеть. Et Jésus a dit, Иисус ему сказал, qu'il te soit fait selon ta foi. да будь согласно твоей Si вере. tu crois Если ты веришь, et que tu peux guérir, и ты можешь получить исцеление, que cela qu'il soit fait selon ta foi. чтобы оно было сделано согласно вере твоя. Bartimée avait le choix de décider de croire. Вартимей, у него был выбор верить, Il avait aussi le choix de ne pas croire. у него тоже был выбор не верить. Mais lorsqu'il a cru, Но когда он il a уверовал, compris qu'il y avait quelque chose en lui, он понял, что что-то внутри него было, un potentiel какой-то потенциал qu'il был, n'avait jamais utilisé. который он никогда не использовал. Et ce n'est pas une formule magique, Это не какая-то магическая формула. mais ce potentiel s'appelle la foi. Это потенциал называется вера. Il a cru en ce que Jésus pouvait faire Он уверовал в том, что Иисус мог сделать. et il a mené la guérison en lui. И он таким образом пришел исцелен к Et нему. il fut guéri. И он был исцелен. Personne n'a imposé les mains. Никто не влагал на его руки. Personne n'a prié pour Bartimée. Никто не помолился за Вартимея. J'aime tellement l'histoire de Bartimée Я настолько люблю историю Вартимея, qu'on est capable что мы можем de vivre des miracles. пережить чудо. Tout ce qu'on a besoin, Все c'est de то, что нам нужно, croire это только верить, que le Dieu que nous servons, что Бог, который мы le служим, Dieu que nous avons reçu, Бог, который мы принял, que nous avons accepté comme Seigneur et Sauveur, который мы принял как наш Спаситель, il est réellement Seigneur. Он на самом деле Господь. Lorsque nous donnons la priorité dans notre vie, Когда мы даем приоритет нашей il жизни, est Sauveur. Он Спаситель. Dans la détresse, il vient à notre secours. Когда у нас le момент, Он приходит нам помочь. Аллилуйя. Аллилуйя. So, notre Dieu est capable de guérir. Наш Бог может Il est исцелить. capable de délivrer. Он может спасить нас. Il est capable de te libérer, quelle que soit la situation dans laquelle tu te Он trouves. может освободить тебя от любой ситуации, на которой ты находишься. Mais le diable amène la lourdeur, la fatigue. Но дьявол приносит тебе усталость. Pour qu'on ne reste pas connecté à la parole de Dieu. Что мы не имели связи с Словом Божьим. Cette bonne nouvelle nous a été prêchée. Это новая известие, которое нам было проповедано. C'est à nous de décider de persévérer Это мы должны принимать решение dans l'enseignement de в Jésus-Christ учении Христа. afin que les signes, des prodiges, des miracles nous accompagnent. Чтобы чудеса было сопровождали нас. Dans 1 Corinthiens 9, le verset 24 à 25. 1 Коринфян 9 глава. 1 Corinthiens 9, le verset 24 à 25. 1 Коринфян 9 глава, 24-25. Je vais lire en français pendant qu'on cherche en russe. Ne savez-vous pas que ceux qui courent dans le stade courent tous, mais qu'un seul remporte le prix? Courez de manière à le remporter. Tous ceux qui combattent s'imposent toute espèce d'abstinence. Et ils le font pour obtenir une couronne corruptible. Mais nous le faisons pour une couronne incorruptible. Не знаете ли, что бегущие на ристалище бегут все, но один получает награду? Так бегите, чтобы получить. Все подвижники воздерживаются от всего, те для получения венца тленного, а мы нетленного. Аминь. Amen. Amen. Ici bien voyons que nous en comprenons une chose, que toute course a ses règles. И мы здесь поняли, что всякие люди, которые бегают, есть определенные правила. Tous les sports ont leurs règles. Все спорт имеют свои правила. Basket, Баскет, football, футбол, handball, гандбол. peu importe. Все не зависит Le какой спорт. soccer américain, Американский футбол. ils ont tous leurs règles. У них все свои Et la правила. course chrétienne aussi a ses règles. И христианские бегущие имеют тоже свои правила. Si les hommes ont mis des règles aux courses, Если люди поставят какие-то правила на те люди, которые бегают,
Ils ont imité de Dieu. Они получили его Parce от que l'apôtre имитировать Paul en Бога. parle. Потому что апостол Павел здесь говорит. Alléluia. Ce ne sont pas les coureurs bien méclants, ce n'est pas tous les coureurs qui ont les prix. Он говорит, что не все бегущие имеют награду. Ce n'est pas tous les coureurs qui ont les prix. Не все бегущие имеют награду. On va voir ça aux Jeux Olympiques. Мы видим в Олимпийские игры. Le Canada va envoyer au moins une centaine de joueurs. Канада отправит где-то 100 человек. Mais à la fin de chaque jeu, Но в конце каждой игры il n'y a qu'un ou deux candidats qui vont gagner et qui vont remporter le prix. только один или два кандидата, которые получат приз. Soit meilleur buteur, Или самый лучший, meilleur défenseur или лучший ou защитник, meilleur attaquant. или лучший Ce ne нападающий. sont pas tous les joueurs qui vont gagner le prix. Это не все игроки, которые получат приз. Et qu'est-ce que je veux dire par là? И что хочу сказать? Dans la vie следует это. chrétienne, nous sommes dans une course. В христианской жизни мы бегаем, мы в какой-то бегуше. Nous n'aurons pas tous la couronne de la fin. Мы все будем иметь венцы в конце. Не Seulement все. ceux qui ont joué leur rôle convenablement Donc- qui vont remporter la couronne. Только те, которые правильно выполнили их роль, они будут получить венец. Amen. Амен. Lesquels qui auront la couronne? Кто получит венец? Quand tu vas dans le livre de l'Apocalypse, on dit que celui qui vaincra, celui qui vaincra, celui qui vaincra, je donnerai, celui qui vaincra. Donc la couronne ne sera donnée qu'à ceux qui vont vaincre dans ce monde. Когда ты пойдешь в книгу Откровения, написано те, которые побеждают, те, которые побеждают, те, которые побеждают. То есть дадут венец только те, которые победили в этом мире. Alléluia. Аллилуйя. Bien, mais la Bible dit à celui qui vaincra, je donnerai la couronne. Библия говорит, кто победит, я отдам венец. Pour que bien nous puissions être convenables, il faut un certain nombre de choses dans notre vie qui nous permettent d'être équilibrés. И чтобы нам было хорошо, надо определенную вещь в нашей жизни, которая должна быть на хорошем уровне. Et la chose centrale de notre vie, Центральная вещь в нашей жизни, ce que j'appelle le central de la course chrétienne, то, что называется центр в христианские бега, l'élément central центральный элемент, qui nous permet bien aimé de vaincre, который позволяет нам победить, c'est la parole. это слово. C'est la parole. Это слово. Dans Matthieu 4, dans Luc 4, Матвея 4, Лука 4. nous voyons que lorsque l'ennemi vient confronter Jésus, Мы видим, когда приходит враг к Иисусу. qu'est-ce que Jésus dit? Что Иисус сказал? Quand le diable dit qu'il est écrit Когда дьявол говорит, он говорит, написано. que tu peux transformer cette pierre en pain, И ты можешь это камень превращать хлебом. Jésus va dire il est écrit. Иисус сказал, написано. Quand il dit ben, tu peux sauter, la Bible déclare dans Somme 91, il enverra les anges pour t'escorter. И он сказал, ты можешь прыгать. В Псалме написано, что ангел свой прийти, чтобы носить тебя. Jésus va dire il est écrit. Иисус сказал, написано. Bien, mais le central de la course chrétienne, c'est la parole de Dieu. Возлюбленный, центральный в христианский бегу это Слово Божие. Si tu veux vaincre l'ennemi, tu dois te connecter à la parole de Dieu. Если ты хочешь победить врага, ты должен иметь контакт со Словом Божьим. Si tu veux grandir spirituellement, sois en contact avec la parole de Dieu. Если ты хочешь расти духовно, ты должен иметь контакт со Словом Божьим. Dans Jean chapitre 1, le verset 1 jusqu'à 5, qu'est-ce qu'on dit? Au commencement était la parole, rien n'a été fait sans la parole. В книге Иоанна написано, Иоанна 1 написано, в начале было Слово, все было сделано со Слова. Et la parole est Dieu lui-même. И Слово это Бог сам. Ainsi, celui qui a la parole a Dieu en lui. Это означает, что человек, который имеет Слово, имеет Бог с собой. Celui qui a la parole est fort devant le monde des ténèbres. Человек, который имеет Слово, он сильнее. Celui qui a la parole, il a la force de vaincre l'ennemi. Человек, который имеет Слово, у него есть сила, чтобы победить врага. Dans la vie chrétienne, bien, mais l'élément principal, c'est la parole que nous devons appliquer dans notre vie. В христианской жизни центральный элемент это Слово Божье, которое мы должны практиковать. Pour que notre vie fonctionne bien, Чтобы наша жизнь хорошо on a работала, besoin de ce noyau нам нужно эта ценность, qui est la parole de Dieu. которая является Слово. Un chrétien qui n'est pas connecté à la parole, Верующий, который не имеет связь со il Словом, va être vacillé de gauche à он droite. будет слева направо, туда-сюда. Aujourd'hui, ça va, Сегодня хорошо, demain, ça ne va pas. завтра плохо. Aujourd'hui, on est chaud pour le Seigneur, Сегодня мы горим для Господа, demain, on est faible. завтра мы слабы. Pourquoi? Parce que la parole n'est pas en nous. Почему? Потому что нет Слова в Parce нас. qu'on ne croit plus que Dieu peut faire. Потому что мы не верим, что Бог On может est делать. désespéré. Мы уже On est разочарованы. abattu. Мы уже устали. Dans Jean chapitre 11, Иоанн 11 глава. Jésus va dire Иисус говорит, à Marie et Marthe, Мария и Марфа,
que si vous croyez, vous verrez la gloire de Dieu. Если вы верите, вы увидите славу Божью. Mais on voit leur inquiétude malgré la parole que Jésus leur donne. Мы видим их не беспокоиться, несмотря на слово, которое Иисус им дал. Jésus lui-même était là en présence. Иисус сам был с ними. Il dit que je suis le chemin, la vérité et la vie. Он сказал, дорога, я путь истины и жизнь. Celui qui croit en moi vivra comme même qu'il est mort. Кто верит в меня, даже если он умер, он продолжает жить. Mais Marie, malgré la parole que Jésus leur donnait. Мария, несмотря на это слово, которое Иисус давал. Oh Seigneur, si tu étais là, Господь, если ты был, notre frère ne serait pas mort. наш брат бы не умер. Oh, il est déjà mort, c'est Он уже fini. умер, уже все. Où l'avez-vous mis? Где вы его поставили? Oh, ça ne vaut pas la peine. О, не нужно, Господь. Ça fait 4 jours déjà. Уже 4 дня. Ils sont déjà Он mauvais. уже там воняет. On l'a enterré loin là-bas. Его там похоронили. Mais Jésus voulait savoir où est-ce que vous l'avez mis. Иисус хотел сказать, где вы его поставили? L'homme veut limiter la parole de Dieu. Человек хочет лимитировать Слово Божие. Or, tout est dans la parole de Dieu. И все находится в Слове Божьем. De la parole, nous avons la vie. В Слове мы имеем жизнь, Nous avons la puissance. мы имеем силу, Nous avons des miracles. мы имеем чудеса, Nous avons tout ce dont nous avons besoin. мы имеем все то, в чем мы нуждаемся. Mais l'ennemi, qu'est-ce qu'il fait? Враг что он делает? Pour décaler l'homme, Чтобы разочаровать человека, il vient mettre cette distraction. он приходит, приносит эти сомнения, De ne pas aimer la parole, чтобы не любить Слово, de ne pas souvent la lire, чтобы не читать его часто, ou de la lire juste comme un roman. или его читать просто как роман. Ouais, c'est bien. Да, это хорошо. Mais on laisse pas ces paroles nous imprégner. И мы не позволяем, чтобы это Слово вошло в нас. Alléluia. Аллилуйя. Jésus, tout ce qu'il a fait pour vaincre le monde, Иисус все то, что Он делал, чтобы победить мир, pour vaincre le œuvre du diable, чтобы поменять дела дьявола. c'était sur la base de la parole. Это на основании Слова. Et Dieu va dire Dieu va donner la même instruction à Josué. Josué 1:8. Бог скажет то же самое Иисуса Навина. Иисус Навин 1:8. Il dit que si tu veux réussir dans ta vie, И Он говорит, если ты хочешь иметь успех в твоей жизни, médite tout ce que Moïse, mon serviteur, t'a donné. ты должен размышлять на слово, которое мой слуга Моисей дал. Jour et nuit. День и ночь. C'est alors que tu réussiras. Таким образом ты получишь успех. Alléluia. Alléluia. Mais l'élément fondamental du christianisme, c'est la parole de Dieu. Фундаментальный элемент в христианизме – это Слово Божие. C'est la parole de Dieu qui est notre élément fondamental. Это Слово Божие, которое является фундаментальным элементом нашей Si nous жизни. venons à l'église parce que nous voulons écouter la parole de Если Dieu. мы приходим в церковь, это потому что мы хотим слушать Слово Божие. Alléluia. Аллилуйя. Dans Romains 10, le verset 17, on dit que la foi vient de ce qu'on entend. Роме 10:17 написано, вера приходит от того, что мы слышим. Romains 10, le verset 17 dit que la foi vient de ce qu'on entend. Римляне 10 глава 17 стих написано, вера приходит от того, что мы слышим. Et ce qu'on entend vient de Christ. И то, что мы слышим, приходит от Qu'est-ce que Христа. tu entends de Что Christ? ты слышишь от Христа? Qu'est-ce que tu reçois de Что Christ? ты получаешь от Христа? Qu'est-ce que tu gardes en toi que Christ a dit? Что ты ставишь в себе то, что Христос сказал? Ta foi est basée sur quoi? Вера твоя на чего она основана? Quand ta foi est basée sur tes douleurs, Когда вера твоя основана на твои Tu seras jamais болезни, guéri. ты никогда не будешь силен. quand ta foi est basée sur les circonstances que tu es en train de vivre, И если вера твоя, она базирована на обстоятельствах, которые ты видишь, qui te pompent des pensées négatives, которые дают тебе негативные tu мысли, n'auras jamais de solution à ton у problème. тебя никогда не будет ответ на твои Mais quand проблемы. ta foi est basée sur la parole de Dieu, Но когда вера твоя основана на quelles Слово que soient les Божье, circonstances, несмотря на какие-то любые quelles que soient les ситуации, épreuves, несмотря на какие-то les gens diront, то, что люди скажут, non, on a vu des gens, люди, мы mais tu видим es людей, différent. но ты разный. Comment tu arrives à gérer telle situation? Как ты можешь выйти из таких Comment tu ситуаций? arrives à surmonter telle épreuve? Как ты можешь идти больше, чем эти Comment трудности? tu peux être fort malgré telle situation? Как ты можешь такой сильнее, несмотря на эти ситуации? L'apôtre Paul pouvait dire dans le livre de Philippiens 4, Апостол Павел могла сказать на Филиппийском 4. il dit, je puis tout Я могу все. par celui qui me fortifie, Тем, который меня укрепляет. parce que la parole de Dieu est en moi. Потому что Слово Божье во Si мне. Dieu par sa parole a créé toutes choses, Если Бог через Его Слово все создал, qu'est-ce qui serait impossible à ce Dieu? что будет невозможно для этого Бога? Et c'est en tant qu'enfant de Dieu, Мы как дети Божьи, on doit créer un moment d'intimité avec Dieu dans la мы parole de должны Dieu. иметь время общения с Богом, с Словом Божьим. Et quand je parle d'intimité avec Dieu, И когда я говорю за такое отношение с c'est Богом, question de développer une relation personnelle avec Dieu. это ставить такое отношение хорошее с Богом. Je suis en amitié avec Charlemagne. Я в дружестве отношения с Шарлемань. Comme il dit, papa, Когда он говорит, папа, attends-moi au bureau. жди меня в офис. J'ai un chèque pour toi. У меня есть чек для тебя.
À cause que je crois en lui, Поскольку я верю в Него, je vais l'attendre impatiemment. я буду Его ждать и Parce qu'il m'a dit нетерпеливый. qu'il vient me voir avec un chèque. Потому что он сказал, что он придет, у него Et чек je vais есть. attendre. И я буду ждать. Et je vais attendre И я буду ждать jusqu'à ce qu'il va venir. до того, что он придет. Je crois en notre relation. Я верю в наши отношения. J'ai dit, Charlemagne, Я Шарлемань, j'arrive chez toi. я прихожу к тебе. Dieu m'a mis à cœur de venir prier pour ta maison. Бог мне положил сердце прийти помолиться за твой дом. Même si tu avais un programme, Даже у него был il программа. va m'attendre. Он будет ждать À меня cause de la relation qu'on a. за отношения, которые Il мы sait que je имеем. ne veux pas le planter chez lui, entrer le matin et puis je ne me présente pas. Он знает, что если я говорю, что я приду, он не будет меня тщательно просто C'est que ждать. papa m'a dit qu'il arrive et il sait que je vais arriver chez lui. Если папа сказал, он придет, значит, что он придет ко мне. Et quand je vais И arriver, когда я приду к il нему, dit, ah, papa, tu es là? он говорит, папа, ты Ah, приехал? mais c'est l'heure de passer à table. Давай сиди, будем кушать. On va d'abord manger. Давай сначала покушаем. Chez les Russes, d'abord manger. К русским надо сначала Les Russes, eux, кушать. c'est manger, manger, manger. Русские это кушать. Mange d'abord. Кушай d'abord, Comme ça, борщ. tu vas roter sur moi. И потом ты будешь молиться. Et puis je mange. И я молюсь, Après, je prie pour lui. потом я молюсь за него. Après, je rote. Après, я все раздаю в него. Et je pars. И я иду. À cause de notre relation, Из-за наших je отношений. peux croire en lui. Я могу верить в Il peut него. croire en moi. Он может верить во On мне. développe la relation. Мы развиваем наши отношения. Sa parole Его слово vaut plus qu'une signature. больше, чем подпись. Ma parole Мое слово vaut plus qu'une signature. больше, чем подпись. Ainsi, on a une confiance l'un envers l'autre. Таким образом, у нас есть доверие друг друга. Ainsi, quand on est en intimité avec Dieu, И если мы находимся в такой отношении с Богом, on prend pour acquis tout ce que Dieu dit. и мы принимаем все, что Бог говорит, Même si что on me disait c'est pas ça, если даже мы говорим, это не то, mais je crois ce que Dieu m'a dit. я верю, что Бог сказал. J'espère en ça. Я доверяю это. Et je m'attends à l'accomplissement de ce que Dieu a dit. Я ожидаю осуществления того, что Бог мне сказал. Dieu est capable de changer la vie de Бог quelqu'un. может изменить жизнь человека. Dieu est capable de t'amener à notre niveau de ta Бог vie. может тебя принести в другой уровень твоей Quelqu'un жизни. avec moi ce soir? Кто-то со мной сегодня вечером. Sur la parole de Dieu est notre fondamental élément. Боже, это фундаментальный элемент, который мы имеем. Hébreux 4, le verset 12 à 13, on va lire. Еврей 14 глава, 12 до 13. Je parle de l'importance de la parole. Я говорю о важности слова. Vous savez, il y a beaucoup de sujets qu'on peut traiter. Знаешь, есть много тем, которыми мы будем поделиться. Mais je demande à Dieu qu'est-ce que je peux vous apporter ce soir. Я спросил у Господа, что я могу поделиться с вами. Dieu m'est à cœur que c'est le début de l'année. И Бог мне положил на сердце, это начало года. Si chacun se tournait vers la parole de Dieu, se connectait à la parole de Dieu, Если каждый мог бы повернуться, посмотреть на Слово Божье и иметь связь с Словом Божьим. et par-dessus tout, développer notre foi, И таким образом развивать нашу веру, développer notre vie de prière, и развивать нашу молитвенную жизнь. en persévérant, И мы будем дальше двигаться таким on ne образом. finira pas l'année telle qu'on l'a commencé. Мы не закончим год, как мы начали его. Il y a des choses qui vont nous suivre. Есть вещи, которые пойдут On за va нами. palper les choses dans nos vies. Мы не будем признавать вещи в нашей жизни. Des choses de fois qu'on n'a même pas demandé. И это вещи, которые мы даже не Dieu est capable попросили. de nous Бог donner. может нам давать. Hébreux 4, verset 12 à 13. Еврей 4 глава, C'est 12 notre стих dernier до passage, 13. c'est vrai que l'heure est fort avancée. Hébreux 4, verset 12 à 13. Еврей 4 глава, 12 стих до 13. Car la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque à deux tranchants, pénétrante jusqu'à partager âme et esprit, jointure et moelle. Elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Nulle créature n'est cachée devant lui, mais tout est à nu et à découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte. Аминь. Ибо Слово Божие живо и действенно, и острее всякого меча обоюдоострого. Оно проникает до разделения души и духа, составов и мозгов, и судит помышления и намерения сердечные. И нет твари, сокровенной от Него, но все обнажено и открыто пред очами Его. Ему дадим отчет. Аминь. Amen. Mais la parole de Dieu, elle est vivante. Слово Божье, она жива. Elle est vivante. Она жива. Et elle est efficace. Она очень действенна. Elle est plus encore tranchante qu'une épée. Она quelconque. больше обойдет, чем любая острый нож. À deux меч. tranchants. У нее два Et la меча. parole de Dieu est un médicament qui guérit. Слово Божье является медикаментом, который Quelle исцеляет. que soit la douleur. Несмотря на какой La parole de Dieu guérit. Слово Божье исцеляет. Quelle que soit la douleur. Несмотря на какую Quelle que soit боль. la situation. Несмотря на La parole ситуацию. de Dieu a la solution. Слово Божье имеет решение. La parole de Dieu, c'est comme une clé passe-partout. Слово Божье является как ключ, где можно Qui использовать peut везде. ouvrir les portes de n'importe quelle maison dans ce monde. Который может открывать дверь любого дома в этом мире. La parole
parole de Dieu parlait de verrouiller ta voiture. Slova Божье может идти открывать твою дверь твоего машины. Ta parole de Dieu parlait de régler ton crédit à la banque. Слова Божье может идти в банке и разрешать вопрос твоих кредитов. La parole de Dieu peut ouvrir des portes que tu ne soupçonnes pas. Слова Божье может открывать эти двери, которые ты даже не подумал Mais об qui этом. peut en bénéficier? Но кто может получить Seulement celui qui это? entend la parole et qui la garde Только человек, который слушает это слово, который его сохраняет. et la met en pratique И который et практикует это слово. persévère sur cette parole. И остается на это слово. Il croit que cette parole est capable de produire des choses dans sa vie. Он верит, что это слово может творить вещи в его жизни. Lorsqu'on est amoureux de la parole de Dieu, Когда мы любим Слово Божие, notre vie ne peut plus fonctionner sans elle. наша жизнь не может работать без нее. Tu deviens dépendant de la parole de Ты Dieu. становишься зависит от Слова Божия. Il y a des gens qui ne peuvent pas manger sans les piments. Есть люди, которые не могут кушать без перец. Même le petit déjeuner avec le piment. Даже завтрак у них есть перец. Même le fruit, c'est avec le piment. Даже фрукты у них перец. Pour eux, le piment, c'est vraiment quelque chose qui ne peut pas s'en passer. Для них перец это то, что они не могут обходить без этого. Amen. Аминь. So, bien, mais quand tu commences à être dépendant de la parole de Dieu, Когда ты начинаешь быть зависим от Слова Божия, tu commences à faire mal à l'ennemi. ты начинаешь делать плохо врага. Tu commences à fatiguer la maladie qui te fatiguait. Ты начинаешь так делать, что болезнь, которая тебе мешала, она начинает уставать от тебя. Tu commences à fatiguer les problèmes qui te Ты fatiguaient. начинаешь делать, что проблемы, которые делают, что ты был устал, они начинают уставать от тебя. Tu diras bye-bye aux soucis et aux inquiétudes. Ты говоришь бай-бай, беспокоиться, Parce que la parole de Dieu vient pour séparer. потому что Слово Божье приходит, чтобы разделить. Amen. Аминь. Dans Jean 1, le verset 1 à 4, on dit que rien n'a été fait sans la parole. Ян 1:4 написано, ничего не было сделано без Слова. Pour dire que sans la parole, notre vie n'a pas un sens. Чтобы сказать, что без Слова наша жизнь не имеет никакого значения. Je vais aider quelqu'un d'être amoureux de la parole de Я Dieu. хочу кому-то помочь, чтобы быть человеком, который любит Слово. Je vais aider quelqu'un d'aimer la parole de Dieu plus que tout dans ce monde. Я хочу помочь человеку, чтобы любить Слово Божье больше всего в этом мире. Y a-t-il quelque chose de si difficile que Dieu ne peut pas faire? Если что-то сложное, которое Бог не может делать, Ce qu'il dit à Isaïe. Y a-t-il quelque chose de si difficile que Dieu ne peut pas faire? это то, что он говорит. Если что-то невозможно Богом, Il n'y a rien de difficile, il n'y a rien Нет. de si difficile. нет такого сам больше, что Бог не может делать. Dieu peut tout. Бог может все. Dans Marc 9, Jésus entre dit que rien n'est impossible à Dieu. Матфея 9 написано, нет ничего Rien невозможно n'est Богом. impossible à Dieu. Нет ничего невозможно Богом. Mais il faut aimer la parole. Ты должен любить Слово Quand Божье tu écoutes une возлюбленное. parole pareille, Когда ты слушаешь que такое rien n'est слово, impossible à Dieu, что ничего il dit невозможно, que rien ne te sera impossible. это означает, тебе ничего не будет невозможно. Rien ne te sera impossible. Ничего не будет тебе невозможно. Même si le diable devenait 1000 fois diable, rien ne te sera impossible. Даже если дьявол 1000 раз придет и дьявол, ничего не будет невозможно тебе. Amen. Аминь. Aime la parole de Dieu. Люби Слово Божие. La vie chrétienne Христианская жизнь, est centralisée autour de la parole. центр это все вокруг Слова. Au commencement était la parole. В начале было Слово. La parole était avec Dieu. Слово было с Богом. La parole était Dieu. Слово был Богом. Et cette parole, Это Слово, elle est la lumière она является свет, qui nous éclaire dans le ténèbre. который нас освещает в C'est parole. темноте. Это Слово. C'est notre assurance Это наша уверенность pour toute la vie. в своей жизни. Cette parole Это Слово. nous permet Оно нам позволяет, de mieux connaître l'amour de Dieu. чтобы больше познавать Божью любовь. Cette parole Это Слово. nous permet Оно de позволяет нам connaître le caractère de Dieu, познавать Божий характер, de connaître l'amour de Dieu, чтобы знать Божью любовь, de connaître la bonté de Dieu, de знать, что Божья de connaître благодать, la fidélité de de Dieu, знать, что верность de Божья, connaître la miséricorde de de Dieu. знать, что Бог сострадательный C'est Божий. la parole Это Слово qui me Божье, permet которое мне de позволяет, savoir que j'ai un Dieu чтобы знать, что у меня есть qui Бог, combat pour moi. который сражается за меня. Il y a un Dieu Есть один Бог, qui me prépare une couronne pour l'éternité. который приготовит для меня вечность на вечность. Nous sommes tous des joueurs, Мы все игроки, mais nous n'aurons pas tous de couronne, но не все будут иметь венца, mais seulement ceux qui vont vaincre. но только те, которые победит. Celui qui a la parole Тот, который имеет Слово, va vaincre он победит. et peut espérer avoir une couronne. à Он la fin. может надеяться иметь венец в конце. Lèvons-nous, bien-aimés. Давай станем, Travaillons pour le Seigneur. работаем для Господа. Partageons la bonne nouvelle. Давай будем делиться Словом N'importe où tu Божьим. vas, Где бы тебе ни был, parle de Jésus. говори о Иисусе, Évangélise. Ne евангелизируй. regarde pas ta situation, Не смотри твоя ситуация, mais parle selon la parole de Dieu. говори согласно Слову Божьему. Qu'est-ce que Dieu t'a dit? Что Бог тебе Quand сказал? tu écoutes la parole de Dieu, Когда ты слушаешь Слово qu'est-ce que tu Божье, sens dedans de что ты toi? чувствуешь внутри тебя? Vis cette parole. Ты живи с это Слово, Pratique-la. практикуй это Fais que Слово. la parole devienne une partie prenante de toi. Делай, что Слово Божье было часто тебе.
Tu dors Ti spisz sur la parole. na stronę Tu te słowa. réveilles Ti stajesz sur la parole. na stronę słowa. Tu es en chemin Ci w drodze sur la parole. na stronę Tu słowa. arrives à l'école, au travail, Ty gość na robocie, un verset biblique. Lis encore et encore. Czytaj i jeszcze raz czytaj. Et crois en ce que tu lis. I wierz w to, co ty Il ne faut pas lire czytasz. juste comme un roman. Nie tylko czytać jak roman. Il ne faut pas faire comme des élèves. Nie nada dire jak uczniki. Ils étudient fort. Ani sina Ils uczyć. mémorisent les Ani leçons. wszystko zapominają. Il y a un examen qui vient demain. Jest egzamin, który będzie zawsze. Mais la vie chrétienne, No chrześcijańska nous życie. étudions pour toute la vie. My uczymy się dla wsi życia. Nous apprenons la parole pour toute la vie. My uczymy słowa dla Ce que wsi j'ai życia. appris avant-hier Co to się nauczyć peut po me servir dans un an. Ano może mnie być me servir dans 15 ans. Może через 15 Mais lat. ces paroles restent en moi. No te słowa остаются Dans во le мне. cas difficile, No когда cette тяжело parole мне. va surgir. Это слово Il va me выйдет. permettre de vaincre Оно l'ennemi, мне позволит de мне vaincre un péché, победить de какой-то vaincre le грех, mal, победить va me боль, permettre Оно de поможет rester мне attaché à Dieu, быть с Богом, de ne pas m'éloigner de ce чтобы Dieu. не уходить от этого Бога. C'est la parole C'est слово, qui doit être le centre de notre vie. которое должно быть центром нашей жизни. Cette parole Это слово. va faire que notre foi augmente. Оно сделает, что наша вера умножалась. Et quand notre foi augmente, Когда наша вера поднимается, en intimité avec Dieu, в отношении, on хорошее peut отношение с déplacer les Богом, montagnes qui sont мы autour de nous. можем менять Les все situations impossibles, все ситуации, которые on va les невозможны rendre для нас. possibles Мы maintenant. сделаем им À cause возможно. de notre intimité avec Dieu, Зато мы имеем хорошее отношение à с cause de Богом. la parole, За Слово Божие. on est capable Мы можем de nous lever можем et стать de parler avec autorité и говорить с aux авторитетом. situations qui nous tourmentent. Ситуация, которая нас мешает, À cause de la parole, согласно Слову. on devient des hommes de prière. Мы становимся люди молитвенники. Parce qu'après que j'ai reçu la parole, Потому что после того, что я получил Слово, je sais quoi dire dans ma я prière. знаю, что надо говорить в Ce моей que ta молитве. parole déclare, Потому что Господь ce Слово que tu as dit dans провозглашает. ta parole, Ты сказал в твоем c'est sur Слове. ta parole que j'ai pris. Я помолился на Lève-toi dans ma vie. Подними в моей Agis жизни. en ma faveur. Que Действуй, cette parole чтобы это puisse Слово, s'accomplir dans ma vie. чтобы оно Tu as dit, аккомплировалось. Seigneur, Господь, Ты les сказал, signes, les знаки, prodiges, les miracles чудеса, m'accompagneront. оно Si сопровождает je меня. cherche premièrement Если я буду le искать royaume de Dieu Царство Божие et sa justice, и Его oh праведность, Dieu, о j'ai Господь, décidé maintenant я сегодня de принял chercher решение premièrement искать сначала ton royaume, Твое царство, sa justice. Твоя праведность. Laisse que maintenant Пусть и que сейчас, le signe, чтобы le знаки, prodige, чтобы чудеса, le miracle знамения, m'accompagnent. чтобы сопровождали Tu n'es меня. pas un Dieu menteur. Нет Бог, Tout который ce que tu манет. dis est la То, что ты vérité. говоришь, это Je правда. m'accroche à ta parole Я остаю на Твое au nom Слово puissant de во Jésus. имя Иисуса. Quelqu'un peut lever sa voix, comment ça Кто-то может подниматься, свой голос начать молиться. Je vous ai montré comment prier. Я вам показать, как молиться. Si tu as reçu la parole, tu peux prier comme Bartimée. Если ты получил Слово, ты можешь молиться, как в Артеме. Je n'ai pas besoin de t'imposer les mains ce soir, Не нужно влагать рук на тебя. mais active ta foi maintenant. Mais tu должен активизировать твою Si tu веру. as reçu la parole, Если ты получил Слово, quelles sont les montagnes qui sont devant toi? какие горы перед тобой? Quelles sont les situations qui sont devant toi? Какие ситуации перед тобой? Si tu étais timide Если ты будешь такой смущен, pour aller évangéliser, чтобы не мог идти enlève la евангелизировать, timidité maintenant. убери смущенность. Tu es capable Ты можешь d'aller évangéliser, идти de евангелизировать, gagner les âmes, чтобы люди amener les âmes принесли dans la людей maison de Dieu. в Доме Божьем. Si tu ne pouvais pas prier, Если ты мог молиться, maintenant tu peux prier, теперь ты можешь молиться. intercéder pour Ты l'église, можешь ходить за pour que церковь, les âmes чтобы viennent, люди приходили. intercéder Ты можешь pour les ходить besoins de l'église, как нужны церковь, spirituels, духовные, financiers, финансовые, matériels. материальные. Tu peux prier Ты maintenant. можешь молиться Tu peux сейчас. demander à Dieu Ты можешь просить de Бога, pouvoir чтобы Он amener la позаботился, croissance, чтобы принесем dans l'église, в церковь, que l'atmosphère что dans атмосфера l'église change, церковь que меняла, nous soyons les amoureux чтобы мы были люди, de la parole de Dieu, которые любят Слово les Божие, amoureux люди, de которые la любят parole de Dieu, Слово Божие, les amoureux люди, которые de любят Jésus, Иисуса, notre Seigneur receveur. наш Господь и Tu es Спаситель. capable de prier ce Ты soir. можешь молиться Élève ta вечером. voix. Подними твой Prie голос. comme un soldat. Молись как Prie солдат. comme un soldat. Молись как солдат. Prie comme un soldat. Молись как солдат. Prie comme un soldat. Молись как Tu es солдат. capable de Ты parler. можешь молиться. Refuse Ты отказываешь. d'être confiné Дети dans не ton говорят cœur. в твоем сердце. Refuse d'être confiné Чтобы не говорить dans ton в cœur. твоем сердце. Parle à Dieu. Говори Богу. Ordonne. Говори. Ordonne Провозглашай. que la montagne Чтобы qui est devant toi который перед se тобой, déplace. чтобы оно убрали. Réclame. Провозглашай. Réclame. Провозглашай. Réclame. Провозглашай. Ta justice. Твоя праведность. Réclame Провозглашай. le droit que tu as en tant qu'enfant de Dieu.
Ime как Дитё Божие. Réclame tes Провозглашай. droits ce soir. Твои права Viens, сегодня mets-toi des вечером. droits. Ты имеешь право. Tu as des droits. Ты имеешь право. En tant qu'enfant de Ты Dieu, как Дитё tu Божие. as des droits. Ты имеешь право. Le prince Ты принц. a des droits dans le Он royaume. имеет и право в La царство. princesse Принцесса. a des droits dans le Имеет royaume. право в царство. Tu es prince et princesse de Ты Dieu. принц и принцесса Божия. Réclame Ты должен tes droits en tant qu'enfant de Dieu. как дети Божьи. Réclame Ты должен tes droits en tant провозглашать. qu'enfant de Твои Dieu. права как дитё Tu es Божие. capable Ты можешь ce soir сегодня de вечером réclamer, чтобы de провозглашать, parler à Dieu. говорить Tu Богу. as entendu la parole Слышишь слово? du Seigneur. Говорит Господь. Pierre a dit Господь говорил, dans Luc 5, Лука 5 глава, sur ta parole, sur notre je jetterai le filet. я буду Sur ta parole, je jette le filet. я отказываю, Quelqu'un peut jeter son кто-то filet ce может soir. свое Sur la parole de Dieu, слово Божие, jette le filet. ты должен взять Sur la parole de Dieu, слово Божие, et tire ton ты filet. должен поднимать. Oh yes, Yes. c'est ta pêche И ты miraculeuse. увидишь чудеса. Quand tu jettes le filet, Когда ты бросаешь sur la филе parole de Dieu, на слово Божие, tu vivras et tu une увидишь, pêche miraculeuse. будешь иметь чудеса. Jette ton filet. Ты должен бросать Jette ton твой. filet Ты должен бросать sur la parole de на Dieu. слово Божие. Dis Seigneur, ce soir, Господь, сегодня c'est ma вечером, soirée это моя de вечер, miracles, чудеса de мои, signes, Сегодня de prodiges. знамения, C'est ma soirée это моя de вечер, guérison. C'est ma soirée это моя вечер, de changement. изменения, C'est ma soirée это моя вечер, de repositionnement чтобы я spirituel. могу получить духовный, Je réclame я mon провозглашаю miracle. мой Je чудеса, réclame я прошу mon miracle мой чудеса, ce soir. сегодня Au вечером, nom de во Jésus, имя Иисуса, je réclame я провозглашаю un changement total. изменение, Un changement total. полностью изменение, Un changement total. полностью изменение. Parle à Dieu. Говори Бога, Parle à Dieu. говори Бога. Oh bien-aimé, О, возлюбленный, Bartimée souffrait. Бартимей страдал, crié. он закричал, Il a crié, он закричал, Jésus, Иисус, fils de David, сын Давида, aie pitié de moi. помилуй меня, Aie pitié de помилуй moi. меня, Quand la douleur est là, бери боли, tu vas ты crier. будешь кричать, Quand la souffrance est là, когда боли есть, quand la misère est là, когда есть tu vas трудно, crier. ты будешь кричать, Jésus, Иисус, fils de David, сын Давида, aie pitié de moi. помилуй меня, Aie pitié de moi. помилуй меня, Baisse Бель, ton regard sur moi. смотри на меня, Baisse ton regard смотри на меня, sur moi. на его, Jésus, fils de David, Иисус, aie pitié de moi. помилуй меня, Parle à ton Dieu, parle à ton говорите Dieu. Богом, говорите Ne Богом, t'arrête pas, parle à Dieu. говорите Богом, говорите Богом, Réclame la говори, guérison ce soir. провозглашай сегодня вечер, Réclame ta délivrance ce soir. провозглашай твои исцеления, Réclame ton miracle ce soir. твои чудеса сегодня Parle à ton вечером, Dieu ce soir. говори твоим Богом D'agir сегодня, en ta faveur. Он говорит тебе, Parle à ton Dieu ce soir. говори твоим Богом, D'agir en ta чтобы faveur. он работал. Alléluia. Господь, мы Карабашетеке. величаем Тебя, мы возвеличиваем Господь, Твое мы имя. возвеличиваем, nous t'élevons. Мы возвеличиваем Тебя, Боже, мы прославляем Тебя, мы прославляем имя Твое. Господь, мы благодарим Тебя. Господь, на самом деле, Ты сказал, закиньте сети. И, Господь, они сказали, по Твоему Слову. Господь, по Слову Твоему закину сети. По Слову Твоему. По Слову Твоему. По Слову закину сети. По Слову Твоему буду действовать. По Слову Твоему, Боже, поступлю. По Слову Твоему, Боже. По Слову Твоему. Господь, я благодарю Тебя. Я благодарю Тебя. По Твоему Слову, Господь. По Твоему Слову. Мы закидываем сети евангелизации. О, чтобы люди спасались. По Твоему Слову. Мы закидываем сети, Господь. Для духовных даров в церкви. По Твоему Слову. Мы закидываем сети, Господь, чтобы церковь росла по Твоему Слову. Мы закидываем сети, Господь, чтобы люди Твои, они были посвящены, они процветали по Твоему Слову, по Слову Твоему, Господь. На основании Твоего Слова. На основании Твоего Слова. И на основании Твоего Слова, Господь, в этом году я провозглашаю для Твоей церкви. Ты накрой стол в виду врагов наших. Ты накрой стол в виду врагов наших в этом году. По Слову Твоему я провозглашаю это. По Твоему Слову я провозглашаю, что Ты посылаешь ангела Твоего защищать нас, охранять нас. И Он приведет нас в то место, которое Ты приготовил для нас. О, по Слову Твоему, по Твоему Слову. Спасибо Тебе, Господь.
Дай нам, Господи Боже, поднять авторитет Твоего Слова. Чтобы каждый из нас, он поднял авторитет Твоего Слова в своей жизни. Чтобы Слово Твое, Господь, это был центром нашей жизни. Это был центром нашей церкви. Это был центром наших семей. Вокруг Слова Твоего. Вокруг Твоего Слова. Боже, чтобы все вращалось вокруг Твоего Слова. И пусть Твое Слово оживляет нас. Пусть Твое Слово восстанавливает нас. Благодарим Тебя за Слово о Слове сегодня. Благодарим за Слово, которое дал нам Господь, о важности, о необходимости и о том, что Твое Слово и есть центр нашей жизни. Спасибо Тебе, Господь. Помоги каждому из нас бежать на ресталище и получить награду. И получить полную награду. Получить свой венец. Спасибо Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Аллилуйя. Аллилуйя. На самом деле Бог благ. Аминь. Слово Божье. Слово Божье. Слово Божье. Еще раз Слово Божье. Спасибо большое, апостол Битимо, за это слово о Слове. И мы начинаем год на самом деле. Это важно, чтобы Слово Божье оно жило в нас. Чтобы мы понимали, что свет, Слово Божье, это есть свет для нас. Это есть светильник для нас. Без Слова Божьего мы потеряемся. Но Слово Божье, оно будет вести нас. Слово Божье будет направлять. И оно будет управлять нами. Спасибо Тебе, Господь Иисус. Благодарим Тебя. Аллилуйя. Аминь. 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 Дорогая церковь, у нас нет другого выбора, только верить Слову Божьему. Аминь. Нет другого выбора. Вернее, выбор есть у вас. С удовольствием или с радостью. У вас два выбора. С удовольствием или с радостью. Ну, ты должен делать выбор. Аминь. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.